Пока в открытые вольеры перевели только птиц. В водоем выпустили уток и гусей. Сейчас идет формирование пар и подготовка к гнездованию, рассказала методист Центра живой природы Наталья Зась. По ее словам, в вольерах уже прогуливаются австралийские страусы эму, но на ночь их все еще отправляют в теплое помещение. Теплолюбивых животных, например, мартышек, планируют вывести на улицу в мае, если позволит погода. Эти животные почти как люди, могут простудиться и подхватить насморк, говорят сотрудники зоопарка. Кроме того, в зоопарке уже можно увидеть медведей и барсуков, которые к этому моменту окончательно вышли из спячки.